Вышли мы с собачками погулять. Погода у нас сегодня хорошая, даже можно сказать отличная. Выпустили наших девочек. Индюкам, к сожалению, не выйти. Нужно мужу что-то думать вот с этой дверкой, делать ее побольше. Прибрали немного здесь. Нужно вот эту кучку с ветками унести. Прибрали немного здесь нашу территорию на дороге. Сейчас пойдем работать в парнике. Пойдем нажим травку нашим курочкам. Мальчишки резвятся. Сначала хотела их дома оставить, потом решила, пускай гуляют. Сегодня я полы с утра не помыла, только пропылесосила.